В камине огонь, свет не включается больше. Мы, короче, в сгоревшем доме. Македонский. Хорош, ёпта, никто же не подведется. Разогрели, труба разошлась. Мы зажгли огонь. В принципе, вот если... Опанька. Тут предложение поступило. Подкупаешь своей новизной. Да. Вот. В принципе, на самом деле, по-хорошему, здесь можно даже, провести ночь. Да? Такая, с тобой где угодно, дорогая. Скотинка. Если так хочешь, милая. Вот. Там на страже наших дней тютяж. Форд, как всегда, обосрался, остался, блядь, Хуяш, около ну Оки, на ёпта, Форде блядь. остался весь стол, блядь, и весь лагерь, ёпта. А тютяж нас привез сюда. Хуяш нас блядь. привез, блядь, а на Форде, блядь, вся отвага и жига. Сука, там документы остались, блядь. Лампочку включу вот это вот. Еще раз скажи документы и сжигай. Документы в Форде. Да хуйня с документами у меня. Пистополон, короче. Ладно, мы, короче, бухаем, конец связи. Нет. Как? А 3-4? 3-4! Давай! Стоп, Растопили камин, точнее он растопил камин, мы бухаем, вот мы живем в этом... мы, короче, мы в бассейне, где должны В были... бассейн сейчас нальем 10 литров воды и будем там... Телочку сейчас 10 литров позовем. воды. Все, сядь в парк, блядь. Все, нахуй.